Здорово! На случай, если вы подумали, что я так давно не снимала видео, что попросту забыла, как это делается, попутно проотдыхав все извилины до одной, то нет. В данном видеофрагменте я вообще молчу. А нынешний результат был достигнут благодаря бесконечной силе монтажа. Многие из вас узнали обо мне и подписались на канал, когда я уже была в процессе эволюции в человека с ровными зубами. Стало быть, велик шанс, что многие из вас не видели меня без брекетов вовсе, потому что последняя возможность была больше 2 лет назад, а 2 года назад для меня ощущается как вечность, и допускаю, что видео я снимала на картошку, и из-за пикселей меня было не видно. А если и было видно, то выглядела я не очень. И сейчас, после больше чем 2 лет, я наконец-то с облегчением могу сказать: мне сняли брекеты. — 29 января 2016 года я залила последний видеоролик до того, как мне поставили брекеты. Ну и судя по моему твиттеру и как я изощренно ною, все-таки поставили мне их 3 февраля, а не 9, как я думала. Я не знаю, у меня... Я вспомнила. На 9 число у меня была запись, а я пошла пораньше. Ну, потому что сейчас расскажу. Хочу также добавить небольшую ремарочку, что этот видеоролик все-таки не познавательный, не обучающий людей, как ставить брекеты, а повествующий мою историю. Поэтому в целом располагайтесь поудобнее. Никакой полезной информации здесь не будет. Зайду издалека и скажу, что сам процесс установки брекетов абсолютно безболезненный. Я понимаю, возможно, для некоторых звучит странно, но их клеют как клеем к зубу. Я вообще думала, что там все по-другому. Ну ладно, 2 года назад я еще был юный, глупый, не видал больших залуп, и я не знала в целом, как это все работает, но у меня в голове как-то даже не проскакивала мысль, что это может на какой-то материал клеющийся устанавливаться. Тебе просто клеют железки, да, абсолютно безболезненно. Потому что, блядь, самая болезненная боль начинается через 12 часов или типа того. Сразу после ортодонта я заглянула к матери на работу, мать сказала, что я выгляжу абсолютно ужасно. У меня где-то должен быть видеоролик, или нет? Нет, у меня по какой-то причине не осталось вообще видеороликов из города Чайковский, где мать меня кошмарит за то, что я поставила брекеты. Ну ладно, ничего страшного. Моими нервными клетками целее останутся, да. Ну и первые 2 недели с брекетами, я вот как сейчас помню, были самыми-самыми тяжелыми в моей жизни. Это действительно сложно, просто физически. Конечно, можно же было кушать обезболивающее, но я как-то не особо котирую обезболивающее. Меня, знаете ли, растили... Бабушка меня растила и такая, ну... Все, что это самое пройдет, обезболивающее... Ну вот, в общем, я не особо котирую обезболивающее и такая, ну, бля, пройдет. Мне было плохо. Как я уже вскользь упомянула раньше, что должна была поставить брекеты 9 февраля 2016 года, а поставила 3. Так вот, причина кроется в том, что Илья Мэдисон сказал следующее. Зубы хуже кривого забора. Ну, благо, сейчас не так. Я не могу совладать с волосами, у меня идея. У меня в голове на самом деле эта история выглядела как-то немножко пограндиознее, потому что когда ты себе объясняешь, что Илюха Мэдисон стал одной из ключевых фигур в том, что ты решилась поставить брекеты, это, конечно, звучит клево, но вот как-то вот на деле как-то не прикольно, не особо прикольно. Ну да ладно, в общем, суть вы поняли. Илюха Мэдисон сказал, что у меня зубы хуже кривого забора, и я собрала манатки и побыстрее сходила к врачу, а то мало ли там деньги куда-то бы запродевались, что-то бы заделалось, и было бы уже не прикольно. В городе Чайковский поставить самую обычную систему брекетов стоило 50 000 рублей, даже 48 000 рублей, если мне память не изменяет. 24 000 одна челюсть и 24 000 другая челюсть. Поскольку больница была государственная, то все, эти 50 000 ты платишь, а за обслуживание, так сказать, техобслуживание каждый раз приходить, все это ковыряться бесплатно. То есть 50 000 ты платишь, и все, ходи сколько тебе нужно. Год, 2, 3, 4. Здорово, скажете вы. Но нет, сказала Лиза, у которой в тот период времени денег почти не было. То есть вот эти вот 50 000, накопленные тяжким трудом, которые я заплатила, вот были вот все, больше у меня ничего не было. Ничего не было, и Лиза решила переехать в Санкт-Петербург.
Где-то пару месяцев в Санкт-Петербурге, а именно с апреля по июнь, я была абсолютно без денег, иногда даже без постоянного места жительства, и я не могла найти, я даже не думала на самом деле о том, чтобы найти какую-нибудь клинику стоматологическую, потому что у меня банально не было денег, чтобы сходить, а тогда активация стоила 2400, то есть каждый месяц ты ходишь, тебе меняют резиночки, иногда меняют дугу, 2400. Ну, там, с горем пополам, к июлю я все-таки расчехлилась и нашла стоматологическую клинику неплохую, которую мне порекомендовал один из моих друзей. Ну, и с тех пор, кстати, я таки проходила в эту клинику. Сколько? Больше 1,5 лет? Чё? Стоп. Нет. Да, йоу, вау. Окей. У меня просто немножечко 16 год, а сейчас... Ну да. Казалось бы, 3000 рублей в месяц, денежки есть отлично, знай, ходи, пока все бивни твои не выпрямятся, но нет. У меня почему-то, я не знаю почему, вот такая вот в голове хуйня, которая не стопорила меня от того, чтобы я, знаете, мясо грызу, кость, и вот у меня вот зубами задними. Естественно, у меня несколько раз зимой, прям вот как сейчас помню, в зимний период, это с 16 на 17 где-то в январе, я уже жила в двухэтажной маленькой квартирке, да, несколько раз, раза 3, если быть точнее, отламывался брекет задний, это потому что я ела пищу, материал просто не успел засыхать, и самая идиотская ситуация в том, что у меня не было денег, а заказать брекет стоило примерно замочек один, ну, где-то 1500 и наклеить 700 рублей, то есть это 2000 там с хером, это каждый раз ходить, это если брекет отламывается, там дуга начинает впиваться в щеку, у меня до сих пор воск этот вот, которым я заклеивала, до сих пор где-то валяется, вообще по всей квартире, я его сколько раз переезжала, вообще адище, я помню, я так много раз сказала фразу «я помню», уморительно, потому что обычно я мало что помню. У меня было невероятно огромное желание просто прийти в стоматологическую клинику, к ортодонту точнее, ну да, это стоматологическая клиника, прийти и сказать, пожалуйста, снимите их, я больше не могу, у меня нет денег, нет сил, нет нервов, ничего, пожалуйста. Но снять их стоило тоже 30 000 рублей, я такая, ну и ладно, похожу. 30 000 это их там чистят, ретейнеры клеют, что еще, капаю и всякое такое. Я такая, блядь, от этого даже не избавиться, все. Ну и с момента переезда из города Чайковский в замечательный город Санкт-Петербург, где я ходила платно делать абсолютно все, что касалось моих зубов, я потратила около 70 000 рублей плюс-минус, что достаточно много за 1,5 года, или немного. Я на самом деле не знаю, как люди обычно тратят на зубы и на брекеты, потому что мне говорили, вау, типа 70 000 так дешево, еще 50, ну там 130 000 все получается. Видимо, люди себе какие-то новомодные эти ставят, новомодные сплавы, там всякие свеговые, я обычный, с чугунной сковородки и звездку отколупали, и мне туда заделали. Зато сейчас ровные зубы. То, о чем я очень-очень-очень-очень давно мечтала, чуть ли не 10 лет. Что вообще я не могу... Ну, сейчас я уже нарадовалась, но первое время, когда я вернулась из поликлиники, я очень часто ходила в толчок, и когда мыла руки, дольше где-то секунд на 20-30 стояла и такая, типа, фак, так непривычно. Но сейчас я в целом привыкла, и это того стоило, я вам скажу. В какие-то периоды я искренне думала, что не дотерплю, потому что заебала. В какие-то периоды я, не знаю, не думала, что доживу. 2 года, 1 месяц и 10 дней, вот результат. Смогу ли я сейчас найти какую-нибудь картинку, чтобы примерно показать, как я выглядела до брекетов? Да, пожалуйста, вот эта вот картиночка, например. Да, установка брекетов также способствует вашему похудению, потому что регулярно, раз в месяц, примерно 5 дней, вы есть ничего не можете, только супчик хлебать. Ну и там пюреху. Ну и там что-нибудь. Пиво, бля, можно пиво пить. Вот. Такой вот мой видеоролик про брекеты получился.
Если вам было интересно, то ставьте палец вверх. Также пишите в комментариях, если вы ходили с брекетами или собираетесь поставить брекеты, делитесь. Мне очень интересно, кто, что, как, сколько. Потому что у меня некоторые там друзья по 5 лет ходили. Сейчас вот ретейнер у одного моего кореша отклеился, и зуб поехал. Я такая, ну ты дурак. У меня каждый раз, у меня только что-нибудь с зубами случится, я пулей полечу исправлять, потому что, я не для этого так долго старалась, упорно ничего не делала. Вот так вот. Спасибо огромное за просмотр. Что я еще вам могу сказать? Добро пожаловать мне на мой канал обратно. Меня ты хочешь, а получишь. Я объявляю дружбу между нами. Мне нужно хлопать глазами. Если хочешь, давай себя на всех раздавай. Если ты не мужчина, а Wi-Fi.